Олей наладились отношения? Ой, слушай, мы с Колей сходили к семейному психологу. Такую штуку делали. Короче, надо было на листе бумаги написать все претензии к мужу. А потом эту бумажку надо было сжечь. Ага, ну и как, полегчало? А я не знаю, у меня ручка кончилась. Это сидит, строчит там, стучит на мужа родного. Я ж не такой, я ж не злопамятный, ты ж знаешь меня, Вадь. Ну, да, в целом. Я на этой листочке только одно слово написал. Какое? Все. Она, прикинь, говорит, что если любовь прошла, и вы это чувствуете, то все, надо разводиться. Я на Колю так зыркнула, а он прям расстроился. Да ты Да, чё? приуныл. Вадя, я начал считать, сколько я в нее вложил. Даже если вот на килограммы поделить, я понял, что новую я не потянул. Вот сейчас, если взять молодую, худенькую, я ее также не откормлю за эти же деньги.